Дорогие друзья, всем привет! В разгаре лета, на улице жара далеко за 30, и мы наконец-то перебрались внутрь дома. Все наши видео по улучшению нашего экстерьера или внешнего облика дома мы выложили на канале. У нас большие грандиозные планы на этот год. Мы планируем в этом или максимум в следующем году переехать в наш загородный дом. И поэтому мы не спеша занимаемся благоустройством нашего интерьера. А для этого я исполнил свою давнюю мечту. Я приобрел вот такой камин. И теперь мы приступаем к монтажу, или, так сказать, к обустройству нашего рабочего места. Вот мы место выделили для нашего камина. Освободили от обоев, зачистили наждачкой, прогрунтовали, дали высохнуть. И сегодня мы приехали для того, чтобы заняться укладкой природного камня. Мы взяли наш природный камень, предварительно разложили, посмотрели, как он будет выглядеть, в каком порядочке. Теперь загрунтовали, даем ему высохнуть и размешиваем сейчас клей для приклеивания природного камня или искусственного камня и начинаем укладывать наш камень. Болеем за нас, переживаем. Кульминация всех наших работ — это будет, конечно, монтаж приточно-вытяжной системы, попросту дымохода, и зажгем камин. Что, приступаем. Вот наш весь природный камень, 2 коробки, уложены в порядке том, которым мы будем укладывать его на стену для нашего удобства. Значит, что мы делаем? Мы его прогрунтовали, он высох. Берем вот такая кельма зубчатая, вот такой шпатель. Наносим в первую очередь сюда, на кельму, и наносим на нашу стену. Так, нанесли. Теперь берем и зубчиками проводим вот такой красивый узор делаем. Есть. Что делаем? Берем наш камушек, вот первый камушек, и наносим на него также небольшое количество клея. Нанесли. И зубчиками, тоже много не надо, все должно быть в меру. Вот таким образом. И укладываем. Есть. Вот так, как бы вдавливая его из стороны в стороны вводя. Есть. Берем уровень и по уровню проверяем. Еще немножко вашего внимания. Значит, вот такая кияночка деревянная, резиненькая. Можно вот так немножко простучать.
Ну вот, с первого замеса у нас получилось вот такой фрагмент. Сейчас мы все дело почищаем, замываем и делаем паузу на час, как минимум. Всем привет! Прошло достаточно много времени, мы с вами не виделись. Перед вами стареющий секс-символ 80-х, 90-х. Как говорится в том бессмертном произведении, был ветер в детстве вкусным, и снегом пахло мыло, и то, что стало грустным, веселым в детстве было. Хлеб солью объедения, а с сахаром тем паче. И было меньше денег, и было все богаче. Друзья мои, все грустно. Обстановка политическая, экономическая и вообще человеческие взаимоотношения, скажем так, имеют много вопросов. Но мы не теряем оптимизма и продолжаем сами себя развлекать и веселить вас. Вот на данном этапе у нас создана вот эта фронтальная или как это задняя часть камнем выложена. Наши две дамы античные. Камин у нас собран. Смонтирована воздушно-приточно-вытяжная система. Сейчас я вам ее покажу. Значит, мы его протопили первый раз. Сейчас я вам покажу, как мастер это вот, наконец-таки камин установлен вот этим замечательным специалистом по имени Максим. Прошу любить и жаловать. Сейчас будет тестовый такой прогрев, и как они любят говорить слово, я вспомнил, разгон такой вот этого всего. И мы сейчас вам покажем, что из этого получится. Сам в нетерпении ожидаю результата тестирования. Вот это заслонка. Шибер, да? Шибер заслонка. У него два положения. Вот так закрыто она, вот так открыто. Логично. Потому что со временем бывает, что деформируется. Угу. Вот по трубе открыто. Да. Отлично. У нее она там полностью не закрывается, у нее здесь, по-моему, 90% безопасности. То есть одна часть, она вырезанная, чтобы если вдруг не было задымления. Понял. Ну что, самое интересное. У меня брат замначальника МЧС. Дослужился. Сейчас он обязан просто здесь был бы присутствовать, чтобы соблюсти все правила пожарной безопасности. Но его рядом нет. Будем надеяться, что мы сами справимся с этим. Все, это плотно закрываем. Так. Обязательно. А там вот внизу колесико надо открывать? Да, здесь на нем написано плюс-минус. То есть стрелочка тоже показана. Сейчас открывайте на максимуме. Угу. Этот самый. Ну, да, чтобы тягу создать. Угу. Ну да. Ну, друзья мои, смотрите как. Сейчас паузу ставим, как разгорится, покажем. Момент розжига большой.
процент или задымление. Это на холодный. Он сейчас... Это на холодный. Специалист объясняет, друзья мои, кому понадобится такая информация, то есть я буду рад, что мы были полезны. Приглашайте в гости Максима, пишите в личку, дам его телефон. Я не в доляшке, просто рекомендую человека. Ну, красиво. Все пускай. Дрова у нас, конечно, не надлежащего. Красота, и это только начало. Всем привет, приходите греться. Где мы еще раз протопим, чтобы все ненужное тут отошло. И он в рабочем режиме у нас будет готов для холодов, для того, чтобы скрасить вечер, посидеть у камина. Мы, значит, атаманку купили в стиле вот Джоконда, которая у нас мебель эпохи Ренессанса. Вот мы здесь будем с супругой ставить перед камином и, значит, расслабляться, глядя на языки пламени. Ну что, друзья мои, прошу быть ко мне снисходительным, смотрите за моими дальнейшими шагами. Мы хотим дальше сделать, у меня такая блажь, портал каминный, вот такой. Я не стал его покупать, хочется сделать это самому. Смотрите, что из этого будет. Вперед, приглашаю смотреть с обратной стороны дома нашу систему вытяжную, ну и двигаться дальше. Прошу. Хочу вам показать с обратной стороны, как смонтировали вытяжную систему. Вот я сделал такой домик для генератора. Надо было снимать, показать, потому что делал я, честно сказать, и не знал, что из этого получится. Но вот получилось вот таким образом. Даже сейчас покажу просто. Может, кому-то заинтересует. Вот видите, так раз поднимается. И вот там у нас генератор опускается. Ладно, ближе к делу. Вот смонтирован у нас дымоход, смонтирован. И вот уходит туда в высоту. Ну что, двигаемся дальше. Так, друзья мои, простите, что я это делал без вас. Все это моя самодеятельность. Вот это вот я придумал из газоблоков, сложил вот такую две стороны нашего каминного портала. Я их уже заклеил. Вот они у меня высохли. Да? Подрезал где надо. Вот одна, левая, правая сторона. И сейчас я буду ее грунтовать. Даю высохнуть. Накладываю базальтовую сетку. И наношу клеевой состав на сетку. Даем высохнуть, а затем кладем наш керамогранит. А вот у нас уже базальтовая сетка лежит. Сверху слой. Зачищен слой. Прошли сутки. Загрунтован он. Видите, вот сейчас высыхает. Пройдет 2 часа, чтобы грунтовочка впиталась. И я приступаю к укладке керамогранита внутренней части нашей топки или камина. Друзья мои, ну вот, у нас все высохло. Солнце в зените. Сейчас немножко поработаем, потом я в бассейн занырну, буду охлаждаться и так будем работать, облицовывать. Основные этапы я вам покажу. Вот такая вот у нас куплена для облицовки внутренней части нашего портала вот такая плиточка. Она подойдет для использования вот при высоких температурах. Это не простая плитка, а вот именно такая вот эпоксидная. Клей. Ну. Кстати, клей у нас клей мы купили, я мастику купил, но мастику буду наверх клеить, а это термостойкий клей для работы, значит, с температурами до 400 градусов. Я думаю, она нам подойдет.
Забодяжил немного клея, потому что я как сделаю, у меня клея потом не знаю, куда его девать. Потихонечку будем работать. В принципе, практически делаем, наверное, так. Нанесем вот так вот. Как укладка кафельной плитки на пол. Я уже имею опыт. Что вас сильно не утомлять, вот так нанес слой. Так, теперь гребеночкой прямо сюда. И укладываем нашу плиточку. Есть. Придется подпиливать. Прошла ночь. Надеюсь, все у нас уже высохло. Сегодня к нам в гости приехал сын. И он мне поможет занести в дом и установить наши стенки будущего каминного портала. Друзья мои, ну вот, мы установили наши боковые стены портала на место, закрепили их на скобы, на уголки закрепили. И я не стал тратить ваше драгоценное внимание, значит, приобрел профиль металлический 60 на 27, по-моему, он такой профиль. Вырезал по размеру, скрепил между собой саморезами по металлу.
вот такую конструкцию под нашу столешницу я все это сделал и зафиксировал. Так что следующим этапом устанавливаем столешницу, ну и так далее, тому подобное, сами все видите. А сейчас я вам просто покажу, как в готовом виде наш металлический каркас. Вот промежуточный наш этап. Боковушечки вот таким образом выглядят. Внутри я вам показывал, обложен, приклеен наш или обложен вот такой керамической плиткой. Вот у нас профиль. Все закреплено. И сейчас будем обшивать фиброцементной огнеупорной плитой будем обшивать все. Смотрим дальше. Вот выпилили мы по размеру нашу основание под столешницу. Это фиброцементная огнеупорная плита. Устанавливаем ее. И вот кусочек пришлось отпилить. Тоже его ставим на место. Все, готово. Сейчас мы саморезами по гипсокартону и металлу прикручиваем нашу плиту. Ну и обшиваем вот эту сторону. Обшили мы теперь плитой. Вот так все это дело выглядит у нас. На саморезы посадили. Саморезы через шайбу сделали. Но теперь закупаем керамогранит и будем класть керамогранит, облицовывать наш портал. Решил я набить вот такую базальтовую сетку. Вот сюда завести и на низ завести, и прикрепить саморезами. Ну, чтобы при нанесении клеевой основы и укладке плитки, чтобы оно потом крепче держалось. Приступаем.
я и положил нашу столешницу. Я вам уже сказал, что получилось, она у меня треснула. Но в любом случае, вот и за счет этой трещины мы выровняли по краям уже существующей, уложенной нами, так сказать, наших размеров. И у нас образовалась вот такая щель. Вот я выпилил ее, недостающий элемент мозаики. Профессионалы, конечно, будут смеяться, потому что это надо было все учитывать. И целым таким, сказать, пластом, целой плитой перекрывать нашу столешницу. Но я это делаю первый раз в жизни, опыта нет, сам учусь, допускаю ошибки. Кроме себя мне некому будет ругать. Но вам будет тоже такая возможность высказать свои негативные комментарии в мой адрес. Так что вот такую красивый элемент мы сюда вкладываем. Он нам будет придавать элемент старины и, конечно, напоминать о моих титанических усилиях. Ну, я верю, что моя супруга, как обычно, выровняет потом всю эту красоту и наведет здесь. Ну что, собрали мы. Можете считать, что это мой фирменный знак. Завтра поедем, получим недостающие элементы боковых стенок нашего камина и будем укладывать. Ну что, вот мы вышли практически на финишную прямую. Привезли недостающие элементы нашего портала. Вот такая плитка будет под гжель мы нашли. И теперь будем выкладывать боковые стенки наружные портала. Будьте с нами. Еще немного осталось.
Каминчик зажжен, горит, весело огонь. Вот здесь за столом сидеть. Не совсем, конечно, удобно. И хоть у нас гостиная 40 квадратов, но она маленькая, потому что камин должен быть напротив стола. И чтобы люди это все видели, сидя за столом. Ну вот, у нас он немножко вот так вот в стороне. К сожалению. Ну вот здесь перед камином атаманочку собираемся поставить. Ее задержали нам на 3 недели. На этой неделе обещали подвести. А мы хотим выпустить для вас это видео и закончить с этим этапом работы, перейти к новым, так сказать, страницам благоустройства в нашем доме. У меня и навес надо делать, и крыльцо до дождей все это успеть. На следующей неделе мы собираемся за грибами, выехать, оторваться от этих дел насущных. Так что следите, заходите на нашу страничку, и мы вас будем радовать новыми видео. Хочу вам вот такой посыл послать, оптимистичный, тепло передать в ваши сердца и надежды на светлое будущее. Всем пока, до новых встреч!